Раз в сезон, как правило, вот так осенью, с утра пораньше, я основательно чищу камин, потому что вот это масло, которое в нем сгорает, протекает и в поддувало, забивает вот эту вот заднюю стенку, она аж полукруглая, вот такие вот куски. Вот видим, это все от задней стенки и из-под дувала. Вот снимаю колосники с помощью вот этой мощной отвертки. И еже вот таким образом все здесь выдалбливаю. Также поддувало вот этот зольный ящик поддували чищу гораздо раньше, вернее чаще. И вот сегодня как раз такой момент настал. Ставим ящик на место зольный. Одеваем свою грязную перчатку. Некоторые очень не любят этого дела наблюдать. Ставим на место колосник. Закладываем все одними дровами. И когда они как следует разгорятся, будут хорошие угли, я на них поставлю вот этот ящик с остатками масла и золы, и он как следует прогорит. Ничего этого не останется. Пока вот это масло сюда, вот в этой гусятнице чугунной, ставить не буду. Так, сегодня будет необычное название ролика. Печь на майонезе. Вот видим, тут сколько у нас? 4-7 бутылок майонеза. И вот это было последнее, которое я вытряхнул сюда в гусятницу. Ну и вот у нас полностью кухонный камин, что называется. Больше наливать нельзя, потому что в майонезе большая составляющая влаги, и поэтому достаточно, вот сколько здесь, 850 грамм, и все, хватит. Дальше закладываем ящики, закладываем макулатуру, и можно разжигать камин, что я сейчас и займусь. Ну и потом точно так же пойдет жир. Если он с водой, то не больше литра, поскольку закипит и будет переливаться. Вот я протер дверку камина уже бумагой, слегка заправил саму топку. Как видим, время 5 часов, и зажигаем бумагу сразу в нескольких местах. Ну и должен сказать, что этой макулатуры, так же, как и вот ящиков всех, вполне достаточно, чтобы разжигать камин, застилать вот здесь пол. Спички вверх, они вот так в пакете завязаны. Ну, вот видим, какую сегодня пачку макулатуры привез. Здесь есть как маленькие листочки, такие, так и большие. Но большие у меня вот здесь отдельно. Вот они раскладываются. Вот такие еще раз
раскладывается в 2 раза больше. Ну, в общем, начинаем заниматься оборудованием шкафчика под раковиной. Убираем все с нее и вперед. Ну вот, камин загорелся. Приступаем к делу. Вокруг себя посмотрели. Увидели, как она была с утра. И посмотрим, что будет к вечеру. Но пока камин разгорается, мы с вами сначала включим горелку, поскольку стало в 3 часа. И после того, как немножко поковыряюсь здесь, позавтракаю и обязательно улягусь поспать. Вот. Опять будут меня ругать, что грязно. Но что есть, то есть. Каждый раз мыть или переобуваться в чистые ботинки у меня нет возможности. Так, и включаем горелку. Вот она включена. Одной достаточно. И пошли вниз. Видите, какие стены после заливки. Там, где были кирпичи, плохо к опалубке раствор подошел. Так что все это придется заделывать. Но я все-таки подложил пару совков жира, поскольку майонез уже почти выкипел. Одну деревяшку. Ну и здесь спереди тоже можно подложить вот так. Закрываем трубу и продолжаем дальше занятия по сборке подставки для шкафа, вернее для мойки.